Uh-oh. <laughs> Масляна це свято, яке символізує прощання зимою та зустріч весни. Свято відзначають протягом останнього тижня напередодні Великого посту, який завершиться великодним. За традицією на Масляну готують млинці, вареники з сиром та на великих площах спалюють солом'яне опудало. Для дітей це справжнє видовище, та й поласувати млинцями вони не проти. Це праздник, коли бачу бліни і стирають праздники. масленицу, когда они печут длины. И по мультику я видела, когда они делали масленицу. Ну, старые вещи использовали там, как, как из кабака вырезали. А так больше ничего не знаю. Ну из веток там что-то еще есть. Э, как, ну, кость, я не знаю, как его запаливают. Я там серию про смешариков это смотрела. Это такой праздник, когда делают блины за всякими чем-то. Ну, например, с яблоками, с печенкой, с мясом, с чем хочешь. А Масленица – это когда печут плены разными начинками. Я видел только смешариков. Косовуня и Нюша варили блины. Это тогда, когда пекут блины из молока. Кругленькое такое. Блинчик, я помню, как он там делается. Сначала берешь молоко, потом наложиваешь на сковородку, она там пожарится или там еще, и, и получается блинчик. Я кушаю обычно просто блинчики, но люблю с медом, с маслом, ну, ну, с творожком, с сахаром. Масленица это один, где пекут на, на блины. Ну, блин. Ну, это такой обед. Он только быть с мясом, со сметаной. И только нужно, ну, как складывать, а мама готовит. Это когда делал пекут блинчики. Ну, вообще-то я видел, что они как все пекутся. Я люблю блинчики с вареньем, сгущенкой. Клубника сгущенка. Ну, клубничная сгущенка люблю. Масленица это вот там, где пекут эти блины. Я люблю кружочки, блинчики и, и, -и. и все. А в раз... там, где пекут блины? Пекут и... Разные, разные. Сюда можно печь в этот праздник всякие блины вкусные. Которые мама с повидла делает. Ну и с мясом тоже. Но самые вкусные с повидлой. Масленица это там, где... Там, где надо Линчики, пекти, всякие вот алты. Ну, и все такое надо там делать. Ну, масленица это, это после Пасхи идет масленица после Пасхи. Блинчики можно делать. Можно давно и делать и без толоха, может и строго быть. линчики. Но блинчики просто надо сначала скатывать, потом ложить и оболачивать. Если оно не подголело, тогда, если оно полвалось, ну что же надо делать? Вот что. Если он порванный, ну то его нужно чтобы он попробовать. Если он уже такой уже порванный, тогда надо его хорошо Муку там, вставлять много муки, чтобы он не смог никак баловаться.